Так, такая история, блядь. Начала мне скрипеть педаль сцепления. И я хуй знает, я недельку где-то покатался, она меня подзаебала уже изрядно. Вот я думал, что это в этом дело вот этой хуйне, блядь. Не знаю, что это такое, зачем оно, блядь. Я его снял. Без него, в принципе, педаль поднимается, хуй знает, что это какая-то вспомогательная, блядь. Короче, ну дело не в нем было, блядь. Я тут все смазал, это, блядь, пластиковая хуйня, кстати. Чтобы оно, блядь, не протиралось больше. Смазка хоть как-то поможет. Короче, дело было, я уже закрыл все, блядь. Этот пластик, защита, это, блядь. Дело было там, в самом верху, блядь. Очень сложно подлезть, блядь. Короче, я думал, хуй. Набрал просто, блядь, шприц масла двигательного. И там по чуть-чуть, по капельке, блядь, капал. Вот, процедуру повторял, и она перестала скрипеть. Вот такие приколы бывают.